Да дай парутяк. Ты кашляешь, как будто тубиком, блин, болеешь. Да мы напополам покупали. Так-так. Тренер, это не наш, мы нашли. Почти поверил. Большие города. Как вам чистый воздух? Вы что, детей по холоду гоняете? Мы проявляем любовь к воздушному пространству. Какое пространство? Парни, какой у нас девиз? Лети кислородом. Не будь паровозом!